Как вылечить кашель за один день в домашних условиях? Вы наверняка видели множество роликов в сети, где разные специалисты показывают, что есть множество средств народных, фармакологических, которые позволяют быстро справиться с кашлем. Они показывают, как устроен механизм появления кашля, то есть как он появляется в верхних дыхательных путях, затем проходит глубже, как он отличается от лающего кашля сухого, влажного, есть мокрота, нет мокроты. И средств действительно для кашля придумано человечеством огромное количество. Проблема здесь в том, что все это симптоматическое лечение. Медицина так и не научилась лечить причину кашля. То есть то, почему вдруг инфекция попадает на верхние дыхательные пути и начинает разрастаться, начинает продвигаться по дыхательным путям глубже, затрагивая соседние органы, бронхи, легкие и так далее, вызывая огромное количество дискомфорта.